Каждую ночь, независимо от погоды, что-то проходит по нашей улице, тихо насвистывая. Его слышно только если ты находишься в гостиной или на кухне, когда оно проходит мимо, и это всегда начинается ровно в 3:03. Звук сначала слабый где-то в начале переулка, у дома Карповых. Мы живем примерно в середине улицы, так что свист проходит мимо нас, прежде чем затихнуть в сторону тупика. Когда я был помладше, мы с сестрой иногда пробирались на кухню по ночам, чтобы послушать. Маме с папой это не нравилось, и нам бы досталось по первое число, если бы они нас там застали. Но они никогда особо не наказывали, потому что мы всегда придерживались одного большого правила – не пытаться смотреть на то, что свистит. Наш район – забавное место. Я живу здесь с 6 лет и обожаю его. Дома небольшие, но ухоженные, дворы приличного размера. Много мест, где можно побегать. Здесь много других детей моего возраста. Мне в октябре исполнилось 13. Мы выросли вместе и всегда играли в классике, в тупике или летом бегали по задним дворикам друг к другу. Это хорошее место для взросления. Я уже достаточно взрослый, чтобы это понимать. И тут есть только две странности. Ночной свист и невероятная удача. Свист меня никогда особо не беспокоил. Как я уже сказал, из своей спальни я его даже не слышал. Но мама с папой не любят об этом говорить, поэтому я перестал задавать вопросы. Мой папа, сильный парень, высокий и спокойный. У него есть акцент, потому что он переехал в Россию еще ребенком. Его семья, мои бабушка и дедушка, они с Кавказа. Так они это называют. Папа единственный раз, когда он теряет спокойствие, это если речь заходит о свистуне. Тогда он начинает говорить быстрее, глаза бегают, и он велит нам не думать об этом слишком много и всегда помнить одно правило, большое правило – не пытаться смотреть на улицу, когда свистун проходит мимо. Не то чтобы мы могли смотреть, даже если бы захотели. Понимаете, на каждом окне есть ставни изнутри, толстые куски плотного холста, которые опускаются сверху и крепятся к нижней части оконной рамы. У каждого замка даже есть маленький замок, размером с тот, что вы найдете на дневнике. Мой папа запирает эти ставни каждую ночь, прежде чем мы все ложимся спать, и хранит ключ у себя в комнате. Моя мама, я не знаю, что она думает о свисте. Я видел ее в гостиной в 3:03, когда начинается звук. Я мог видеть ее, если приоткрывал свою дверь на дюйм, чтобы подсмотреть. Она не часто там бывает, по крайней мере. Я не часто ее заставал. Но раз или два в месяц, я думаю, она сидит на нашем большом красном диване, просто слушая. У свистуна одна и та же мелодия каждую ночь. Она веселая. Ла-ла-ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-ла-ла-лам. Помните, я сказал, что в моем районе есть две странности? Так вот, кроме нашего ночного свистуна, всем в нашем районе очень везет. Это трудно объяснить, и папа тоже не любит, чтобы мы много об этом говорили, но здесь с людьми просто часто случаются хорошие вещи. Обычно это мелочи. Выигрыш в радиоконкурсе, неожиданное повышение на работе или находка древних стрел, зарытых во дворе. Вы знаете, тех самых, настоящих. Погода здесь довольно хорошая, преступности нет, и у всех сады цветут особенно ярко осенью. Миллион маленьких благословений. Я слышал, как мама говорит о жизни здесь. Но главная причина, по которой мы здесь остаемся, почему мы вообще сюда переехали, это моя сестра Нола. Она родилась очень больной, что-то с легкими. Мы даже не могли забрать ее домой, когда она родилась, только навещать в больнице. Она была такой крошечной, помню, маленькой даже, по сравнению с другими младенцами. Машина дышала за нее. Мы переехали в наш дом сюда, чтобы быть поближе к больнице. Как только мы сюда переехали, Ноле стало лучше. Врачи не могли понять, почему. Они списывали это на то, что они делали, но все мы видели, что они в замешательстве. Но мои родители знали, даже я знал, что улучшение Нолы – это просто еще одно из миллиона маленьких благословений, которые мы получили за жизнь в нашем районе. Вот почему мы остались, даже когда узнали, что на каждое маленькое чудо, которое происходит здесь каждый день, иногда случаются плохие вещи. Но они случаются только если ты ищешь свистуна. Понимаете, в нашем районе есть комитет по встрече новоселов.
Они приходят с запеканкой из макарон, подарочной корзиной и папкой с документами, когда кто-то новый переезжает. Они очень дружелюбны. 4 человека пришли, когда мы переехали 7 лет назад. Комитет болтал о пустяках, дал мне сникерс и по очереди держал Нолу. Это была ее первая неделя вне больницы, так что они были особенно осторожны. Затем комитет попросил поговорить с моими родителями наедине, так что меня отправили в мою комнату, где я все равно умудрился услышать почти каждое слово. Комитет по встрече новоселов рассказал моим родителям, насколько хороший район, действительно исключительно, трудно объяснимо хороший. А потом они рассказали моим родителям о еще более трудно объяснимом свисте, который происходил каждое утро в 3:03 и заканчивался ровно в 3:05. Группа «Наши новые соседи» предупредили моих родителей, что свист тихий никогда не причинит нам вреда, пока мы не ищем то, что издает этот звук. Эту часть они особенно подчеркнули, и я прижимался ухом к двери, пытаясь их расслышать. У людей, которые искали свистуна, удача менялась, иногда трагически. Черная туча нависала над каждым, кто смотрел. Все, что могло пойти не так, шло не так. В папке с документами, которую принес комитет, были вырезки из газет, истории об автокатастрофах и разрушенных жизнях, публичных смертях и нелепых несчастных случаях. «Не все умирают», я слышал, как председатель комитета сказал моему отцу. «Но жизнь уходит из них. Даже если они живут, в них больше никогда нет света, нет присутствия». Моя мама, я видел, что она не воспринимала это всерьез. Она все спрашивала, не розыгрыш ли это, который они устраивают новым соседям. В какой-то момент мама разозлилась, обвинила комитет в попытке напугать нас, чтобы мы уехали из нового дома, спросила их, не расисты ли они, из-за того, что мой папа с Кавказа. Папа успокоил ее, сказал, что он видит, что наши новые соседи искренни и просто пытаются нам помочь. Он объяснил, что вырос, слушая такие истории от своей мамы, и знал, что среди нас ходят странные существа. Некоторые из них были добрыми, некоторые плохими, но большинство были просто другими. После того, как комитет ушел, папа пошел в строительный магазин, купил холщовые жалюзи, защелки и замки и установил их на каждое окно в доме после ужина. В ту первую ночь в нашем новом доме я выполз из своей комнаты в 3 часа ночи только для того, чтобы найти отца бодрствующим, сидящим на диване в гостиной, держащего на руках мою маленькую сестру. Папа поднял палец, показывая «тссс», но похлопал по дивану рядом со собой. Я сел, и мы стали ждать. Ровно в 3:03 мы услышали свист. Ла-ла-ла-ла-ла-лам, ла-ла-ла-ла-ла-лам. Он пришел и ушел, как и говорили наши соседи. Свист возвращается каждую ночь, а мы никогда не смотрим и каждый день наслаждаемся нашими миллионами маленьких благословений. Нола дышит сама, и она выросла сильной, умной девочкой. Мой папа даже присоединился к комитету по встрече новоселов. Новые соседи у нас нечасто появляются. Да и зачем кому-то уезжать? Но когда новая семья переезжает, папа и комитет приносят им запеканку из макарон, подарочную корзину и папку с документами. Я всегда по выражению лица папы, когда он возвращается, могу сказать, серьезно ли семья отнеслась к комитету, или у нас очень скоро появятся новые соседи. Не так давно к нам по соседству переехала семья. Предыдущая владелица, баба Надя, скончалась в возрасте 105 лет. Она прожила долгую, хорошую жизнь. Наши новые соседи, казалось, должны были идеально вписаться. Они поверили комитету по встрече новоселов, прислушались к совету моего папы о запирающихся ставнях, так как у них был свой маленький ребенок. Какие бы газетные вырезки ни были в той папке, какие бы доказательства, папа никогда не позволял нам их видеть. Но я полагаю, что они, должно быть, были ужасно убедительными, так как наши соседи прекрасно ладили первый месяц. Однажды ночью, когда нашим новым соседям пришлось уехать из города, они отправили своего сына, Егора, пожить к нам. Ему было 12, на год младше меня в школе. До той ночи я его плохо знал, но как только родители высадили его после ужина, я понял, что будет неважно. «Ты знаешь, кто там постоянно свистит по ночам?»
Спросил Егор, как только взрослые вышли из комнаты. Мы втроем сидели в гостиной. По телевизору вяло шел какой-то диснеевский мультик. Мы с сестрой переглянулись. «Мы об этом не говорим», — сказал я. «Я думаю, это тот чудак, что живет в большом желтом доме на углу», — сказал Егор. «Дед Толя?» — спросила моя сестра. «Да ладно, он очень милый». Егор пожал плечами. «Тогда, наверное, маньяк-убийца». Нола напряглась. «Мы об этом не говорим», — повторил я. «Пошли лучше ко мне в комнату, поиграем в приставку». Мы провели следующие несколько часов, играя в игры, поедая попкорн, а затем смотря фильмы. Типичная ночевка, но я видел, что Егор нервничал. После того, как родители пожелали нам спокойной ночи, заперли ставни и пошли спать, Егор встал со своего кресла-мешка и подошел к Ноле и мне, сидевшим на моей кровати. «Вы когда-нибудь пробовали посмотреть?» – спросил он. «Уже почти пора». Как и на большинстве ночевок, мы предусмотрительно проигнорировали любые намеки на отход ко сну. Я с шоком увидел, что он прав. Было почти 3 часа ночи. Я вздохнул. «Мы не... Понимаешь, я не могу. Я даже не могу попробовать посмотреть, потому что мой папа запирает ставни каждую ночь и прячет ключ», — продолжил он, игнорируя меня. «Наш папа тоже так делает», — сказала Нола. «Нет», — ответил Егор. «Нет, не делает». «Ты видел, как он это делал?» — сказал я немного резче, чем хотел. Егор ухмыльнулся. «Твой папа запирает ставни, да, но он не прячет ключ. Он держит его прямо на своей обычной связке ключей». «И что?» — спросил я, опасаясь, что уже знаю, что он скажет дальше. Потому что я заметил, что мой папа спустя все эти годы больше не утруждал себя прятать ключ, потому что он знал, что мы воспринимаем это всерьез. Так вот, после того, как твой папа все запер, но до того, как родители легли спать, я пошел в туалет. И по дороге, возможно, заглянул к ним в комнату, и, возможно, увидел связку ключей твоего папы на его тумбочке, и, возможно, пошел и одолжил ключ от ставней. Мы с Нолой уставились на него, и его ухмылка стала только шире. «Ты врешь», — сказал я. Егор пожал плечами. «Можешь проверить, если хочешь. Просто открой дверь родителей и посмотри, увидишь его связку ключей прямо на тумбочке». «Сидите здесь», — сказал я обоим. «Не с места». Я поспешил к комнате родителей, но замер у двери. Если Егор не врет, мой папа будет зол, очень зол. Мне было страшно даже думать об этом. Но еще страшнее было открытое окно со свистуном прямо за ним. Я открыл дверь, едва на дюйм, и заглянул внутрь, но было слишком темно, чтобы что-либо разглядеть. Глубоко вдохнув, я вошел в комнату. Сделав 2 шага в темноту, я замер. Начался свист, и я слышал его отчетливо из комнаты родителей. Я никогда не понимал, но они, должно быть, слышали этот звук каждую ночь, с тех пор, как мы переехали в этот дом. Они никогда нам не говорили. Не думаю, что я смог бы спать под него. Я стоял, слушая, как свист приближается, не зная, стоит ли включить свет или позвать папу. Тихие звуки из гостиной вернули меня к реальности. «Нола!» — закричал я, выбегая из родительской комнаты. Егор и Нола стояли у входной двери, рядом с окном. Егор не врал. Я видел, как он возится с замком на одной из ставен. Я услышал щелчок. У него действительно был ключ. Егор быстро рассмеялся. Нола стояла рядом с ним, сгорбившись, напуганная, но, возможно, любопытная. Свист был прямо у нашего дома. Но я обнял Нолу и развернул нас так, чтобы она смотрела в сторону от окна. В то же время я крепко зажмурил глаза. Ставня распахнулась. Свист прекратился. Я почувствовал, как Нола дрожит в моих объятиях. «Не смотри, хорошо?» — сказал я ей. «Не оборачивайся». Мы стояли так, что она была повернута к коридору, а я к окну. Мои глаза все еще были закрыты. И я почувствовал, как она кивнула мне в плечо. Я протянул руку, не державшую Нолу, и попытался коснуться Егора. Моя рука скользнула по его руке. Он дрожал сильнее, чем Нола. «Егор?» — спросил я. Тишина. Я протянул руку мимо него и осторожно пощупал окно. Глаза все еще крепко закрыты. Стекло было холодным, под кончиками пальцев.
Холоднее, чем должно быть для этого времени года. Я провел рукой вверх по окну, ища веревочку от ставни. Стекло начало теплеть по мере того, как я тянулся дальше, и в мои кончики пальцев отдавался легкий гул. Я старался не думать о том, что может быть по ту сторону окна. Наконец я коснулся веревочки и захлопнул ставни. Я открыл глаза. В тусклом свете, проникающем из кухни, я смог разглядеть Егора, бледного и съежившегося, смотрящего на теперь закрытое окно. «Егор!» — спросил я снова. Он повернулся ко мне и закричал. Все завертелось. Зажегся свет в коридоре, затем в гостиной. Шаги родителей застучали по паркету. Я не обернулся, чтобы посмотреть на них. Мои глаза были к Егору. Он был бледным, так сильно прикусил губу, что тонкая красная полоска крови стекала по его подбородку, и он обмочился. «Что случилось?» — спросил папа из-за моей спины. Мне удалось отвернуться от Егора и посмотреть назад. Он посмотрел. Я никогда раньше не видел, чтобы мой папа боялся. Но в ту ночь, в тот момент, я увидел это. Старый, уродливый ужас, вышитый на его лице. Страх родителя. «Только Егор?» – прошептал он мне. Я кивнул. Папа выдохнул. Он выглядел таким облегченным, что я почти ожидал, что он начнет радоваться. Но потом он повернулся к Егору, и лицо папы изменилось. Я подумал, не чувствует ли он себя плохо от того, что ему хорошо от мысли, что только Егор посмотрел. Раздался стук в дверь. Мы все замерли. Егор всхлипнул. «Не открывайте», — сказала мама. Она стояла на пороге коридора. Я всегда думал, что она скептик и просто подыгрывает папе насчет окон и свистуна. Но в ту ночь мы все были верующими. Я заметил, что оба моих родителя держали бейсбольные биты, которые они, должно быть, взяли из своей спальни. Стук повторился, на этот раз чуть громче. «Пожалуйста, не открывайте дверь», – прошептал Егор. Папа подошел к нему, крепко обнял. «Не будем», – пообещал папа, все еще держа биту. «Никто сюда сегодня не войдет». Тук-тук-тук. На этот раз стук был достаточно громким, чтобы затряслась дверь. Егор снова закричал. Анола вцепилась мне в шею. Мама подошла, опустилась на колени рядом с нами, крепко обняв нас с сестрой. «Тук-тук-тук, вызови полицию», – прошептала мама папе. Стук мгновенно прекратился. Папа оглянулся на нас через плечо. «Ты думаешь?» Его прервал отчаянный стук, перешедший в вежливое «тук-тук-тук». «Полиция!» – что-то сказала с другой стороны двери. Голос снаружи звучал точь-в-точь, как голос моей мамы, будто попугай повторял за ней слова. «Полиция! Вызовите!» «Полицию! Тук-тук-тук! Полиция!» Мама прижала нас к себе. «Полиция! Полиция! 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 Пожалуйста, прекрати!» Я услышал, как она прошептала. «Не думаю, что звонок им поможет», — сказал папа. «Как мы узнаем, когда это они стучат в дверь?» Стук возобновился сильнее, чем раньше. Дверь задрожала. Затем он прекратился. После долгого мгновения я снова услышал стук, но он доносился с нашей задней двери. Мы все вместе повернулись к задней двери, но стук тут же вернулся к парадной. Спереди назад, сзади вперед, громко, потом тихо, потом снова громко. Внезапно звук стал доноситься сразу из обеих дверей. Сильные тяжелые удары, словно кувалдой. Затем что-то начало стучать по всем окнам в доме, потом по стенам. Было такое ощущение, будто мы живем внутри барабана, и дюжины людей пытаются играть одновременно. Или мы были черепахой, и что-то пыталось выцарапать нас из нашего панциря. «Прекратите!» – закричал Егор. Стук затих. «Я не расскажу», – сказал Егор, уставившись на дверь. «Я обещаю, никому не расскажу, что я видел. Просто, пожалуйста, уйдите». Мы ждали почти минуту. Затем мы услышали это. Тихое тук-тук-тук, доносящееся из окна, в которое Егор смотрел ранее. Егор начал плакать, рыдая, как заключенный, смотрящий, как строят виселицу за стенами его камеры. Папа обнял его, погладил по волосам, но никогда не лгал ему. Никогда не говорил, что все будет хорошо. Стук в окно продолжался всю оставшуюся ночь. Мы сидели, прижавшись друг к другу в гостиной. Я не знаю, как долго.
В конце концов, мама попыталась отвезти нас, детей, в мою комнату, пока папа оставался наблюдать за дверью. Но как только мы зашли в мою спальню, стук возобновился, такой громкий, что его невозможно было игнорировать. Я боялся, что дверь не выдержит. Мы вернулись в гостиную, и стук прекратился. Осталось только тук-тук-тук в окно. Никто из нас не спал той ночью. Стук прекратился около 7 утра. Примерно в это время у нас встает солнце. Мы подождали еще 2 часа, прежде чем папа открыл ставни одного окна. Он заставил нас всех сначала вернуться в родительскую спальню. Я услышал, как он открыл дверь, затем вернулся. «Ладно», — сказал он нам, — «все закончилось». Родители Егора вернулись к обеду. Мои мама и папа отвели Егора к его дому, и все они долго сидели внутри. Мы с Нолой наблюдали из окна. Она весь день держалась рядом со мной, прямо у бока, иногда держала меня за руку. Когда родители вернулись, они выглядели мрачными, но не сказали нам, что они говорили с семьей Егора. Это было воскресенье, так что мы все провели день вместе, заказали пиццу и смотрели фильмы. В ту ночь все спали в моей комнате. Нола и мама в кровати со мной, папа в придвинутом кресле. В ту ночь не было стука, и ни одной ночью с тех пор. Мы мало видели Егора или его родителей в оставшуюся часть той недели. Но к четвергу на их подъездной дорожке стоял грузовик для переезда. Мы с Нолой наблюдали, как они собирали вещи весь день после школы. Что больше всего запомнилось, так это то, как устало выглядели Егор и его родители. У всех троих был один и тот же бледный цвет лица, мрачные рты и потухшие глаза. Даже с другой стороны улицы я мог сказать, что что-то очень сильно не так. Егор и его семья уехали до заката. Я помню, что говорил оригинальный комитет по встрече новоселов моим родителям, когда мы переехали. Не каждый, кто посмотрит на Свистуна, умирает, но даже у тех, кто жив, гаснет свет, и остаток их жизни полон несчастий. Миллион маленьких трагедий. Я думаю, родители Егора, должно быть, посмотрели, либо чтобы утешить его, если они не верили, либо чтобы разделить бремя, если они верили. Я смотрю на Нолу иногда, счастливую, молодую и живую, и думаю, если бы я был медленнее, если бы она посмотрела в окно той ночью, посмотрел бы и я, чтобы утешить ее, чтобы разделить это бремя. Я рад, что мне не пришлось этого узнавать. Мы до сих пор живем в этом доме, в этом районе. Мы все еще слышим, как наш Свистун проходит мимо каждую ночь. Благословение, удача, хорошие вещи здесь слишком хороши, чтобы уезжать. Но мы осторожны. Мы больше не приглашаем друзей с ночевкой. И мой папа прячет ключ от ставней очень-очень хорошо. Не то чтобы я его искал. Некоторые вещи просто не нужно искать.